Приветствую вас, друзья, на своем канале. Сегодня хочу вам пропоновать пробку точного фрикциона на швидкий. В данном выпадке я використовую катушку Данг Vic с тонким фрикционом. Сейчас фрикцион полностью затянутый. Один на борт не расслабленный фрикцион. Два оберта. Чувство пкиши. Три оберта. Свободнейший. Четыре оберта. Полностью расслабленный фрикцион. Робка может быть из двух вариантов. Первый. циклы Гайки фрикциона заменяют пружину на току такого самого размера, откручиваем гайку, снимаем шпиль, катушку убираем в сторону, на оборотной стороне гайки мы видим два самореза, которые удерживают пластину за допомогою шайбы, эти два самореза мы удаляем, удаляем шайбу и заменяем пружину на втулку такого же самого размера. Потом выбираем все в оборотной последовательности. Другий вариант, когда заменяют шайбы фрикциона, например, фетровые на пластиковые. Толщина пластика должна превышать 0,9 мм. Пластиковые банковские и дисконтные карты подходят идеально. Поехали! Разбираем официант. Удаляем смазку за допомогу нефрасу и обезжириваем изопропиловым спиртом. Пластиковой карты вырезаем шайбу за допомогою резака и ножниц, обрабляем за допомогою надфиля и сбираем в возворотник Фиксируем оскобой. Затягиваем аттракцион. Аттракцион затянутый полностью. Ослабляем один оберт. борт. Другий аборт. Два з половиною оберта, фрікціон повністю розслаблений. Коли були, коли були фітрові шайби, лекціон повністю затягувався за 5 обертів. Дякую за увагу!